Ну вот, целый день сегодня собиралась. Интересно, соберется или нет. На ночь глядя. Главное, чтобы не... Все затянуло. Главное, чтобы без этого, без града, величиной с яйцо. Жалко все-таки. Весь огород беззащитный стоит. Я так вот на грани ходит. Дождь нужен, но, блин, град не нужен точно. Ладно, будем ждать. Специально вышел снять. Вот такое вот начало. Буря. Скоро грянет буря. Это я на запад смотрю. Запад это, ох, запад этот. Вот такие у нас облака практически спускаются до низа. Дождь нужен. Град точно не нужен. Обидно будет. Клубничка такая красивая. Все, что нажито не по сильным трудом. Может пойти прахом, жалко будет. Это же для себя, не на продажу. О, показываю, чтобы не было разговора. Пустая бочка почти. Ти-ди-ди-дим. Ну ладно, будем ждать. Что произойдет, решила снять заранее, чтобы потом не рассказывать сказки всякие. Ну, вообще, после этой жары, конечно, понятно было, что без грома и молнии не обойдется. Но это всегда волнительная такая часть. Главное, чтобы без града. Что? Вот и прошла пресловутая гроза. Шума было много, но реально дождь шел не очень много. Но птицы остались довольны. Он гоняется за руку. Вот так вот у нас проходят. О, цветочки повалились. Не зря их подвязал. Вот теперь постоят. А то я думаю, уже будет хана им на этом солнце. Ой, запах какой. Обалдеть. Скоро розочка. А что он сохнет на трубе. Уходит туда-сюда. Сосед. Выйди везде мокро, наверное. Ну что, о, опять грибно. Пойдем глянем, сколько у нас воды накопилось. Тиридим. О, классно. Опять 500 литров. Помощь такая. Так, можно ставить сюда еще одну бочечку. Уже будет перелив. Булькает точно перелив. Ну, как-то так. Прямо попал я к воробьям нашим на сейшен. Когда стоишь под деревом, они тебя не видят. Думаю, что тебя нет. Вот такой у нас тут птичий базар.
Это не дом, а сплошной этот скворечник. Но с ними весело. Надо будет поправить эти цветочки. Красота. Обнаружили меня, что я тут нахожусь. Ладно. Пойдем чем-нибудь заниматься, интересно. Короче говоря, худо-бедно. А с крыши вода собирается. То есть помощь реальная. Хорошо, когда природа делает за тебя это. Все делает за тебя. Тепло и дождик. Очень приятно. Так что можно посочковать теперь. Попить чаю. Ну, как-то так все это дело. Хотел грозу снять, но так и не получилось у меня. Как-то она прошла спокойно, без эксцессов.